Всем привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. В этом видео мы продолжаем говорить о глаголах движения. Но в этом видео мы остановимся только на префиксе «про» с глаголами движения. Поговорим, какие есть значения у префикса «про», и также в конце видео я вам дам несколько идиоматических фраз, идиом, которые могут украсить ваш русский язык. Итак, префикс «про» обозначает движение сквозь, через объект. Мы очень быстро прошли через весь парк и не нашли вас. Движение мимо, без остановки, мимо объекта. Каждое утро мы проезжаем Кремль и даже не обращаем на него внимания. А также префикс «про» обозначает движение, связанное с преодолением большого расстояния. То есть мы всегда указываем, какое расстояние мы преодолеваем. Моя старая машина проехала только 40 тысяч километров. Много или мало? Теперь давайте остановимся на префиксе «про» с каждым глаголом движения. Но вначале я должна сказать, что при добавлении префиксов к глаголам группы «идти», идти, ехать, бежать, нести, вести, вести, лететь, плыть и так далее, глаголы из несовершенного вида становятся совершенного вида. Так происходит и с глаголом идти, пройти. Идти – несовершенный вид, пройти – совершенный вид. А вот если вы добавляете префиксы к группе глаголов ходить, ходить, ездить, бегать, плавать, летать, носить, возить, водить, то глаголы несовершенного вида по-прежнему остаются глаголами несовершенного вида. Ходить, проходить. Несовершенный и несовершенный вид. А вот когда мы добавили префиксы, то эти глаголы проходить, пройти уже становятся видовой парой. Проходить, пройти, проезжать, проехать, пробегать, пробежать и так далее. И в этом видео давайте остановимся на каждой этой видовой паре с префиксом «про». Проходить, пройти. Прошло уже много времени с нашей последней встречи. Весна проходит очень быстро. Здесь, кстати, то самое дополнительное значение префикса «про» с глаголами движения. Но вы уже знаете, что у нас в русском языке время идет, и может даже не только идти, может бежать, может лететь, и точно так же время идет и с префиксами. Проезжать, проехать. Поезд Москва-Владивосток проезжает много красивых русских городов. Пролетать, пролететь. Из иллюминатора я видел, как мы пролетали над Атлантикой. Проплывать, проплыть. Интересно, сколько ты сможешь проплыть без остановки? Пробегать, пробежать. Она пробежала уже несколько марафонов. Проносить, пронести. Даже не знаю, как я смогу пронести шпаргалку на экзамен. Проводить, провести. Как вы проводите свое свободное время? И здесь мы снова говорим о времени. Проводить время. Провозить, провести. Говорят, в самолетах нельзя провозить алкоголь. Это правда? А теперь давайте остановимся на некоторых идиоматических выражениях с префиксом «про» и глаголами движения. Пронесло. Можно вздохнуть спокойно. Что значит, и вы избежали какой-то неприятности. Да проехали. Давай поговорим об этом завтра. Что значит, давай закончим эту тему и обсудим ее в следующий раз. Граница проходит по середине озера, что значит находится, пролегает, протягивается. Ему запретили тренироваться, пока не пройдет боль в ноге. Пройдет боль, что значит исчезнет, прекратится. Я очень испугалась. Передо мной проплыла вся жизнь.
Проплыть, что значит пронеслась в сознании. Вы увидели в голове всю свою жизнь. Мимо меня проплыла девушка в летнем платье. Так мы говорим о медленной, плавной, грациозной походке. Мы пролетели, не успели купить акции по выгодной цене, что значит упустили возможность. Он быстро пробежал по списку с фамилиями и расстроился, что не нашел свою. Быстро прочитать, просмотреть. В прошлые выходные в городе прошли сильные дожди, что значит были. Итак, мы говорим об осадках, о погоде, о дожде, о снеге или о граде. Это все осадки. Позиционирование проходит красной нитью через все рекламные материалы. Проходить красной нитью означает быть важной темой, важной, основной темой. Вот и все. Кажется, мы остановились на всех самых популярных, самых частотных идиомах с глаголами движения с префиксами «про». Также в этом видео мы рассмотрели почти все основные глаголы движения с префиксом «про» и остановились на их значениях. Вот и все. Подписывайтесь на канал Russian Language Club. Давайте дружить, общаться в социальных сетях. И пока-пока. До скорой встречи!